Voilà. Bonjour à tout le monde, bienvenue sur, cette vidéo de présentation. Bonjour à Vyacheslav Konev et Violeta Hadjiminaglou. Nous vous présentons dans cette courte vidéo l'enseignement de Grigory Grabovoï sur l'amour qui va être proposé du 5 au 10 mars 2021. Alors, Vyacheslav, les poètes, les écrivains, les philosophies parlent toutes de l'amour et c'est intéressant de voir comment Grigory Grabovoï aborde ce sujet. Вячеслав, многие поэты, писатели, различного рода культурные деятели и философы говорят о любви. Нам интересно узнать, как эту тему рассматривает Григорий Гробовой. Да, конечно, тема, связанная с любовью — это самая распространенная тема в любых произведениях искусства. Certes, l'amour est un sujet parmi les plus répandus dans toutes les œuvres de littérature, М, des beaux-arts. и сколько существует человечества, столько человечество и говорит о любви. L'humanité parle d'amour depuis qu'elle existe. И, на мой взгляд, мало кто, например, истинно или там глубоко погружаясь, сильно находясь в состоянии любви, может сказать что-то о любви не точно или неверно. À mon sens, il y a très peu de personnes qui éprouvent profondément de l'amour, euh, puissent traiter ce sujet avec des erreurs ou avec des imprécisions. Но критерием это является то, что, например, смотря эти фильмы или читая книги любви, мы сами погружаемся в состояние любви, а значит, в этом есть любовь. Donc, les critères de la véracité euh, peut être vu, par exemple, de ce que nous ressentons, nos sentiments, nous éprouvons nous-mêmes de l'amour en regardant des films, en lisant des livres qui traitent ce sujet. И дело в том, что несмотря на то, что человечество уже очень много говорит о любви, то при этом все равно всего того, что сказано о любви, это не является полным объемом знания от того, насколько любовь глубока. Et bien que l'humanité tout entière en parle depuis très très longtemps et donc beaucoup de personnes parlent et disent beaucoup de choses au sujet de l'amour, euh, l'amour n'est pas exploré profondément, n'est pas exploré complètement. То есть любовь в своей собственной глубине настолько велика, что сколько бы ни существовало человечество, мы все время будем познавать и познавать ее бесконечные свойства. L'amour est si profond dans son propre espace que l'humanité peut toujours découvrir de nouvelles facettes. Euh, Tant qu'elle existera, elle trouvera quelque chose de nouveau, des nouvelles propriétés de l'amour. То есть познание любви, полное познание любви, если можно такой термин выразить, сказать, то по сути познание любви в полном объеме — это то же самое, что познать весь мир. Connaître l'amour totalement, ça veut dire connaître le monde tout entier totalement. И когда о любви говорит Григорий Гробовой, то он, конечно, говорит с практической точки зрения, то есть как мы знание о любви можем использовать для того, чтобы этот прекрасный мир сделать еще более прекрасным, еще более любящим. Et lorsque Grigory Grabovoy nous parle d'amour, il traite ce sujet de façon, on va dire, pratique euh, pour, euh, pour que nous comprenions comment nous pouvons utiliser l'amour pour rendre notre monde, qui est déjà magnifique de lui-même, encore plus beau, encore plus attrayant. Задачи, которые может человек решать, используя любовь или используя любовь в своем действии, в своих словах, в своих мыслях, это практически любые задачи, которые могут стоять в созидательном правлении любого живущего.
tout être vivant, lorsqu'il accomplit des actes, des actions, euh, donc d'édification, quelque chose de constructif, et euh, lorsqu'il éprouve de l'amour, et il parvient à le réaliser plus facilement, à accomplir toutes ses tâches avec plus de facilité. Ну, то есть в первую очередь это обеспечение жизни, Avant tout, il faut que la vie continue, donc il faut assurer la vie. задачи обеспечения, поддержания здоровья, Ensuite, bien sûr, il faut rester en bonne santé. задачи построения именно не просто будущего, а гармоничного будущего. Il s'agit d'édifier un avenir radieux et non seulement de vivre au jour le jour. Выравнивание, оптимизация тех событий, которые есть у человека в текущий момент. Il s'agit également de ramener à la norme et d'harmoniser les événements actuels. То есть, по сути, дается именно божественный подход к восприятию и действию любовью, так же, как это делает Бог. En réalité, il s'agit de voir il s'agit de voir l'amour du point de vue divin, comme Dieu le voit et le traite. Но кто же более подробно и более точно знает о всех свойствах любви, нежели сам Создатель, первичный Создатель любви? Il n'y a personne qui puisse connaître mieux l'amour que celui qui l'a créé, le créateur du monde tout entier. Но если кто-то нас спросит, а откуда мы знаем, как понимает любовь Бог? Quelqu'un peut nous demander comment connaissons-nous la vision de l'amour de la part de Dieu. То, в общем-то, здесь ответ достаточно простой, ведь человек это тоже тот, кто может любить, то есть он тоже является создателем любви в момент, тогда, когда он любит. Alors la réponse s'avère toute simple. Un être humain est également capable d'aimer. Et donc, en état d'amour, il devient créateur. И находясь в состоянии любви, мы можем познавать именно то, что воспринимает или чувствует сам Бог. En état d'amour, nous sommes capables d'ailleurs de percevoir et de ressentir ce que Dieu en personne éprouve. И это происходит потому, что мы сливаемся с Богом в этот момент. Et cela se produit du fait qu'en cet instant, nous fusionnons avec Dieu. Если для кого-то этот ответ несколько сложен, то можно сказать, что мы в этот момент находимся в единении со своей душой. То есть это то, что не сможет отрицать ни один человек. Alors, si quelqu'un trouve cette réponse un peu difficile, alors nous pouvons répondre différemment en disant pendant les instants d'amour, on fusionne avec notre propre âme. Et Или, cela est incontestable. или состояние в действии любви– это самый, скажем так, высокий уровень, соответствующий тому, где человек воспринимает себя истинного. Et lorsque nous agissons par amour et dans l'amour, dans cet état d'amour, nous sommes capables de nous voir nous-mêmes tels que nous sommes réellement. То есть самый высокий уровень комфортности внутреннего восприятия самого себя, самый высокий уровень комфортности взаимодействия с миром. En état d'amour, nous créons un état confortable à l'intérieur de nous-mêmes qui nous permet de mieux nous connaître nous-mêmes, de connaître mieux le monde et d'interagir avec le monde. И дело в том, что Григорий Гробовой не просто декларирует какие-то знания о любви, то есть каждый, используя эти технологии, может находить подтверждение эффективности и технологий, и самих знаний о любви. Il faut savoir que Grigori Grabovoy ne déclare pas tout simplement ses connaissances concernant l'amour. C'est que chacun, en utilisant ses connaissances, peut avoir des preuves de l'efficacité de ces connaissances, de ces pratiques. Можно даже так сказать, что знание человека о любви– это и есть сама любовь в том числе. Nous pouvons dire de cette façon, les connaissances de l'être humain de l'amour signifient l'amour
envers soi-même. И, в общем-то, это подтверждают все слушатели, которые, ну, были и есть, то есть, ну, вот являются участниками прошлых или каких-то настоящих семинаров о любви. Et cela est attesté par pratiquement tous les participants à tous les séminaires à ce sujet-là, sur l'amour. То есть это та тема, которая дает возможность раскрывать любую другую тему, любое другое понимание. Alors, la compréhension de ce sujet nous permet d'avancer pour mieux comprendre tout autre sujet, toute autre thématique. То есть столь же, например, бездонных областей или тем, как, например, знание о душе или о духе человеческом. Cela nous permet de découvrir mieux ces domaines qui sont propres, par exemple, à l'âme, à l'esprit de l'être humain. Ведь не секрет, когда люди впервые приходят на семинары, может быть, один из основных вопросов звучит так: а чем отличается дух от души? Alors, nous savons bien qu'il y a des personnes qui viennent au séminaire et ils posent la question qui se répète de séminaire en séminaire. En quoi consiste la différence entre l'âme et l'esprit? Ну, даже для тех людей, кто очень детально знает и знаком с такими глубинами человека, конечно, всегда есть смысл познавать вот ту бесконечность, которая заложена в самой любви. Et même si nous trouvons des personnes qui connaissent profondément ces côtés de l'être humain que l'amour, l'esprit, euh, ils peuvent découvrir infiniment beaucoup de capacités, de pouvoirs, de facultés de l'amour. То есть любовь с точки зрения учения Григория Гробового — это то, что мы можем познавать всю бесконечность своего существования. D'après l'enseignement de Grigori Grabovoï, l'amour, euh, c'est quelque chose que nous pouvons découvrir et redécouvrir tout au long de notre existence interminable. И при этом каждый шаг именно в познании любви, он сам по себе является чрезвычайно высоким уровнем постижения реальности мира, красоты жизни. Et à chaque fois que nous avançons, que nous progressons dans notre découverte et dans notre connaissance de l'amour, nous permet de découvrir encore mieux le monde dans toute sa splendeur, dans toute sa magnificence. То есть знание любви — это и есть сам путь к любви следующей. La connaissance d'amour nous conduit à une nouvelle découverte, à une nouvelle connaissance concernant l'amour. То есть я хочу сказать, что мы, находясь в любви, при этом стремимся все время к любви следующей. То есть и поэтому мы и стремимся любить, создавать и творить что-то в любви. À chaque fois que nous éprouvons cet état d'amour, nous progressons et nous cherchons toujours à atteindre un nouveau degré d'amour qui va suivre. Et cela nous permet bien sûr de connaître mieux la réalité du monde. И исходя из этого, любовь — это то, что только лишь растет, растет бесконечно. De ce fait, l'amour ne fait que qu'augmenter, de se déployer sans cesse. Именно потому, что любовь является истинным желанием каждого. Parce que l'amour est désiré intimement par tout un chacun. То есть мир не имел бы смысла, если бы человек не любил. Le monde n'aurait pas eu de sens si l'être humain ne pouvait pas aimer. Но, конечно же, смысл именно мира человек постигает более глубоко, и он как бы обретает этот более глубокий мир, когда он знает, что есть любовь. Ну, то есть знает на следующем уровне познания этой бесконечности. Et l'être humain découvre et connaît mieux, de mieux en mieux, le
le monde grâce à ces nouvelles connaissances à chaque fois de l'amour. Ну, вот если кратко Voilà, ответить на этот достаточно объемный вопрос. voilà ma réponse, on va dire concise à cette question qui est très vaste. Très vaste, effectivement. Je voudrais poser une question par rapport aux enfants qui sont naturellement portés à aller vers les autres, qui sont naturellement, débordants d'amour et lorsqu'on regarde le monde d'aujourd'hui, on constate qu'il y a tellement de désamour, ne fût-ce que par, la séparation, des personnes, que ce soit au niveau, hem, philosophique, au niveau, heu, paix, au niveau, hem, de dialogue. Les enfants jouent tous ensemble et puis il y a tellement d'adultes qui disent: «Oh, je n'aime pas telle personne, je n'aime pas telle situation» et cetera. Comment est-ce qu'on peut remédier à ce manque d'amour lorsqu'on grandit, je dirais, ou lorsqu'on ne reste plus dans l'état de l'esprit de l'enfance? Да, конечно, любовь — это очень широкая тема. У меня возникает такой вопрос. Как получается, что в детстве, мы наблюдаем, значит, дети, переполнены любви, спонтанно, совершенно естественным образом, идут навстречу, с другими, э, играют друг с другом мирно и хорошо. А когда начинают взрослеть, то мы наблюдаем, что, происходит разделение взглядов, интересов, философских, взглядов, например. Мы замечаем, что в мире становится, меньше действительно мира. Э, Взрослея, мы, любим меньше. Чем это объяснить? Как, можно это исправить? Что для этого можно сделать? Ну, первое, что я хотел бы сказать, что вот я не могу согласиться с тем, что любви становится в мире меньше. Alors, tout d'abord, je voudrais dire, je ne suis pas tout à fait d'accord que, en grandissant, quand on grandit, le monde perd de l'amour. Может быть, в каком-то уровне восприятия индивидуального человека любви становится как бы меньше, но в целом, если как бы взять и измерять массу любви, то масса любви все время rастет. Alors, cela peut être dû à une vision, à une perception personnelle, individuelle, mais en général, si on veut observer, si on veut mesurer, si j'ose dire, la masse d'amour, on constatera que cette dernière ne cesse d'agrandir. И это прекрасно, это дает силы жить. Именно понимание этого или видение этого. La compréhension de cette chose-là, hem, la vie, lorsqu'on voit, cette chose-là, cela nous donne envie de continuer à vivre. Но действительно было сказано правильно, что с течением возраста, то есть когда человек взрослеет, может возникать такая ситуация, что может у кого-то возникать как бы некий разрыв в действии любви в каких-то ситуациях. Mais votre remarque a été juste dans le sens qu'avec l'âge, certainement, nous pouvons nous trouver dans des situations de rupture entre, ce que nous dicte l'amour et ce que nous faisons, hein. И, в общем-то, наверняка здесь каждый может, если проанализировать себя, он скажет, что с утратой, вот, или как бы с уменьшением восприятия любви в своей жизни, человек в какой-то степени утрачивает и самого себя же, ну, или вот он как бы утрачивает какие-то лучшие качества жизни. Alors, lorsque nous analysons nous-mêmes, nous allons voir que, quand nous constatons une sorte de perte d'amour, en nous, nous, perdons en même temps, quelques qualités, quelques, côtés précieux de la vie.
Конечно, может происходить так, что человеку когда он взрослеет, когда ему вкладываются какие-то ценности, могут ну, стараться ну, как бы переориентировать или создать какие-то дополнительные уровни, где любви, может быть, уделяется меньший уровень значимости в жизни человека. Bien sûr, lorsque un être humain grandit, il peut subir les effets, de l'extérieur quand on lui inculque quelques valeurs, quelques visions du monde et donc l'amour n'est plus au centre, des préoccupations ou en tout cas, on s'en occupe moins. Но вот здесь вот важно видеть, что если человек достигал любви в своей жизни по отношению к чему-то, то вот эта достигнутая любовь уже никогда не покидает человека. Mais en même temps, remarquons que si quelqu'un a aimé quelque chose de toutes ses forces un jour, alors cet amour ne l'abandonne plus. Может быть, человек по каким-то причинам этого не различает, но в этом не виновата сама любовь. Il se peut que cette personne ne le voit pas, ne l'identifie pas pour une raison ou une autre, mais ce n'est pas la faute de l'amour. И стоит лишь человеку выявить присутствие любви не уменьшающейся, он может видеть, что да, любовь, которая была с ним, она всегда есть и навсегда остается с ним. Il suffit à un moment donné d'identifier, de remarquer cet amour que la personne avait éprouvé un jour. Elle constatera que effectivement l'amour ne l'avait jamais quitté. И тогда ответом на этот вопрос является это, ну, скажем так, правило, где реализуется свобода выбора человека. Et alors la réponse à cette question sera la règle que nous devons suivre tous, c'est-à-dire le respect du libre arbitre de chacun. Если по каким-то причинам человек не хочет воспринимать присутствие любви в своей жизни, то любовь не навязывает себя, скажем так, каким-то именно активным проявлением со своей стороны, но при этом любовь как бы незрима, но по-прежнему присутствует рядом с каждым. Cela veut dire que si quelqu'un, pour ces raisons, ne veut plus percevoir l'amour, hein, ce dernier ne s'impose aucunement, Mhm. mais il continue à être présent de façon invisible. Il И, accompagne la personne doucement. и видеть любовь или научиться ли или научиться видеть любовь, это получается выбор каждого. Alors, chacun doit choisir, voir l'amour ou apprendre à le voir ou non. Где вот в эту задачу умение видеть любовь, выделять любовь, пользоваться любовью включается также и вот знание человека о любви, вот то, о чем я уже говорил. Et je vous ai déjà dit, dans ce cas-là, les connaissances que nous avons, de l'amour nous aident également à identifier l'amour, à, le voir, à le ressentir à nouveau et à avoir recours à l'amour. То есть, рассуждая так, мы можем понимать, что, в общем-то, мы или там каждый человек, он ничего не утратил, то есть он не может утратить любовь. Si nous adoptons, ce mode de raisonnement, nous verrons que chacun, garde, l'amour. Il ne peut pas perdre, l'amour. Но в данном случае человек, возможно, можно так сказать, что он как бы в какой-то степени не столь разумно, правильно использует свое время, где он живет или prоживает какой-то промежуток времени не в любви. То есть это то, где человек осложняет свою жизнь. Alors, celui qui, ne voit plus l'amour, qui est aveugle à l'amour, qui ne pense pas à l'amour, on peut dire qu'il perd en quelque sorte son temps. Il, complique sa vie.
И стоит человеку лишь только попробовать реализовывать какие-то практики там, где действительно участвует любовь. Человек становится союзником любви, то есть таковым, каковым он и был всегда изначально. Il suffit dans ce cas-là juste d'essayer une pratique, une technique, heu, lors de la réalisation de laquelle l'amour est présent et heu, on ressent à nouveau l'amour et on devient son allié comme ça doit l'être dès l'origine. Это и есть ответ на вопрос, что же нам делать. C'est ça la réponse à la question: que devons-nous faire pour remédier à toutes ces situations? И лучше, если мы будем любить, используя, опять же, вот знание о любви. Et il est mieux d'aimer en connaissance de cause, c'est-à-dire en connaissance, en ayant ces connaissances de l'amour. Что может быть прекраснее в мире, чем сама любовь и знание о любви? Il n'y a rien de plus beau, de plus magnifique, au monde que l'amour même, que nos connaissances à son sujet. Многие люди приходят к пониманию, что самое важное, что в жизни человека есть, это и есть любовь. Beaucoup comprennent finalement que la meilleure des choses que l'être humain a dans sa vie, c'est l'amour. И когда человек это осознает, он уже никогда более не меняет свое мнение. Et celui qui en prend vraiment conscience ne change plus d'avis. Ну, то есть, что, в принципе, например, показывает Создатель. C'est la voie qui nous indique notre Créateur. Сату. Merci. Oui, moi je suis toujours très choquée de voir, des conflits, des guerres, des pays qui s'arment alors que tout le monde souhaite la paix et que tout le monde parle d'amour. Mais voilà, c'est pas évident d'avoir toujours le mode d'emploi et alors que les enfants, ça se fait naturellement. Да, действительно, мне всегда очень непонятно видеть конфликты, войны, которые разжигаются, в то время как у нас есть такой способ, как любовь. Для детей это натурально, истинно, а нам тяжело. Но это и есть тот свободный выбор, который делает человек. C'est en cela que consiste notre libre choix, notre libre arbitre. Но если человек будет делать выбор на основании знаний, то он может сделать правильный выбор. Et si nous choisissons notre voie en connaissance de cause, donc nous pouvons faire un bon choix. То есть, может быть, даже можно так сказать, что если человек не обладает полным объемом знаний, ну или достаточным объемом знаний, нельзя сказать, что он именно полностью свободен. On peut dire même de cette façon-là, lorsque nous n'avons pas suffisamment de connaissances, lorsque nous n'avons pas toute la connaissance, nous ne sommes pas totalement libres. В таком случае, опять же, познание, в общем-то, любое истинное познание– это есть движение к свободе. Ainsi, la connaissance, toute connaissance véritable nous conduit à notre liberté. И всегда остается справедливым вот общее понимание, что если мы хотим менять мир, то мы должны начинать мир менять с самих себя. Et il est juste de remarquer, donc tout le monde connaît cette phrase, si nous voulons changer le monde, nous devons commencer par nous-mêmes. То есть, если все-таки в мире существуют войны, Si le monde continue à connaître des guerres, если есть вот то, о чем только что сообщалось, si le monde connaît des situations telles que nous la vivons maintenant, то это говорит о том, что не все до конца прекрасно и благополучно в каждом из нас. cela veut dire que tout ne va bien parfaitement dans chacun d'entre nous. И поэтому каждому из нас есть над чем работать. Alors, chacun d'entre nous a de quoi faire. Поэтому здесь опять получается, что в первую очередь нам лучше посмотреть на себя, может быть, даже в каких-то совершенно как бы малых, бытовых, совершенно обычных действиях. Encore une fois,
il faut commencer par soi. Il faut s'observer, observer et voir ses propres gestes, quels qu'ils soient, même les gestes anodins. Absolument. Merci. Merci. Je voulais encore demander, il y a 2 séminaires qui font chacun 3 jours. Heu, Est-ce que les personnes, peuvent prendre l'un séparément de l'autre? Est-ce que, on peut faire le deuxième si on n'a pas fait le premier? Ouais, voilà. Est-ce qu'on peut, Et heu, pas- est-ce qu'on est suffisamment nourri avec un? Est-ce que c'est bien de prendre les 2? Enfin oui, moi je vais toujours dire oui les 2 parce que c'est beaucoup plus complet. И последний вопрос. Наш семинар длится 6 дней, в общем, в 2 этапа. Э, Нужно ли обязательно, чтобы все, кто значит, обязательно присутствовать на всех 6 днях? Достаточно ли, допустим, всего лишь 3 дней? Нужно ли тем людям, которые э, смогут записаться только на вторую часть семинара, обязательно пройти первую часть семинара? Э, Здесь, в общем-то, ответ абсолютно однозначный. Donc, ma réponse à cette question est absolument univoque. Вот несмотря на то, что любовь — это вся бесконечность, всего, что существует в мире, тем не менее любовь все-таки это то, что достаточно является, простым в понимании и в восприятии, в осознании, в обретении навыков там или технологий действия в любви. Et bien que l'amour embrasse la totalité des choses qui existent, qu'il est aussi vaste, hem, il est assez simple en même temps à, se faire comprendre. C'est-à-dire, il y a des technologies, il y a des connaissances qui nous le permettent, donc d'apprendre, assez facilement ce qu'est l'amour. Поэтому подходить, к познанию любви можно, в общем-то, как бы с любой точки, касания, вот, информации любви. Donc, on peut commencer à apprendre à connaître, l'amour, de tous côtés que vous voulez, par exemple, en abordant telle ou telle information la concernant. Конечно, если, например, двигаться, в соответствии с тем, как, развивается материал, то осваивать это легче. Certes, lorsque quelqu'un suit, pas à pas, le développement de toute l'information concernant, l'amour, alors, c'est plus facile, hein, c'est plus pratique et commode. Но если нет такой возможности у какого-то человека, то это не исключает того, что он может присоединиться, в любой момент и осваивать так же эффективно, как и любой другой. Par contre, si quelqu'un n'a pas la possibilité de suivre dès le début jusqu'à la fin, ce séminaire, il peut bien sûr, nous joindre à n'importe lequel des moments et apprendre avec la même efficacité que tous les autres. И если для человека это будет важно, он потом может вернуться как бы к более раннему материалу, который не был им рассмотрен, и рассмотреть его, например, позже. Et si cette personne ou ces personnes trouvent que le sujet, l'intéresse ou les intéresse et que c'est très important, ils peuvent toujours, revenir, elles peuvent, reprendre donc le sujet dès le début. Oui, merci. Voilà. Merci beaucoup. Je voudrais encore, exprimer, le souvenir que j'ai d'un séminaire que tu avais, donné à Bruxelles en 2015, qui était, sur l'amour et un autre sujet aussi, et on avait consacré seulement 2 jours à l'amour. И да, я хотела бы еще в нескольких словах, сказать о том семинаре, который ты когда-то проводил на эту же тему в Брюсселе в 2015 году. Тогда, семинар на эту тему длился всего лишь 2 дня, потому что была еще другая тематика. Et Oui, je j'ai sais. oui et j'ai eu tant de personnes qui m'ont donné des retours
mais fabuleux, comme quoi ils n'avaient jamais entendu parler de l'amour d'une telle manière. Ils étaient émerveillés. И после этого я получила огромное количество отзывов участников, которые мне говорили о том, что никогда до этого они не слышали такого изложения этой темы любви, что это было просто великолепно. D'autant plus que ça touchait absolument toutes les parties de leur vie et j'ai eu à cœur donc de reprogrammer ce séminaire, d'autant plus qu'il y a de plus en plus de personnes qui, entrent actuellement dans les enseignements de Grigory Grabovoï et pour moi, c'est vraiment un séminaire de base. И тем более, что эти люди говорили о том, что то, что они услышали, помогло им практически во всех областях их жизни. И вот эти отзывы дали мне желание возобновить эту тематику, провести снова семинар на эту тему, тем более, что сейчас все больше и больше людей приходит в учение Григория Гробового. А для Donc меня это просто базовая тема. donc je vous remercie tous les 2 d'être présents, pour ce séminaire qui a donc lieu, le du 5 au 10 mars 2021. И поэтому я вас обоих благодарю за то, что вы будете с нами, будете проводить этот семинар с 5 по 10. Voilà, et vous pouvez avoir les renseignements, auprès de moi. Je vais vous donner le mail, c'est marieanne@inspiretavie.be. Donc, bienvenue à tout le monde. Merci Vyacheslav, merci Violetta. Merci. Merci beaucoup.